Доброе утро. Утро замечательное. Конец августа. Я приехал туда на горку, потом сюда приехал. Думал, так хорошо потеплело, так спокойно. Сейчас центр вот этого большого, обширного, высокого давления находится над Эстонией, поэтому практически движения воздуха никакого нет. И еще завтра, и послезавтра, а потом через 2 дня будто бы еще теплее будет, но уже с дождями. Ну вот, посмотрите, какой отлив. Вон там буи, и на полпути до буев, смотрите. Это пляж, это не пляж, это дно моря. Пляж там, вон где будка. Там солнышко будет плохо видно. Вот уже ранние пташки тут тоже появились. Да. Тут бывает то прилив, так что выбрасывают на дюны водоросли, то вот так. Но вода очень милая. Она же остывает или нагревается в основном ночью. Ну, днем, конечно, лучи солнца согревают сквозь воду, песок нагревается. Но тем не менее уже вот сентябрь, нынче вообще запоздалая такая вот пора тепла и летней такой вот радости. Это вечное движение. И камни песок стирает. А песок настолько мелкий, настолько, знаете, как по вате шагаешь. Очень милые. Вообще в Балтии тут пляжи, конечно, замечательные. Но вот там круче. Не очень высокая. А если зайти за этот мысок, там другой мысок будет виден. А там уже будет повыше. И там погранзастава советская была. Там бункеры и все это настроено. Сейчас все это заброшено. Где-то там в глубинах, в бетонных этих пазухах, там вода собралась. От нее уже, знаете, тухлятиной пахнет. Все это уходит в прошлое. Вот в России никак тухлятина не исчезнет. И вот там, где погранзастава была, там метров 10 высотой. Обрывы. В общем-то, вся Эстония вот состоит из таких вот обрывов и вот таких заливов. Лохемала — это огромный национальный парк, зона, где нельзя не строить ничего, ничего нельзя менять. Но это от Таллина
И туда, дальше, к Раквере. Ну и потом, да, это сама зона, а потом уже где Силане и потом Нарва, это уже не парк, но там, особенно в Нарве, Нарва, я еще в устье. Еги река, шел рот. Ну, рот реки, уста по-русски, устье. И там всюду вот так. И все эти царские вельможи, они любили отдыхать в Нарва-Ейшу. Ну, от Питера там 150 километров, меньше даже. Садились в карету и ехали, там отдыхали. И были такие специальные коляски, закрытые, на огромных колесах, 4 колеса. И вот лошадь заходила по брюху в воду, стояла. А дамочки там раздевались в этой коляске и спускались в воду, купались. Потом опять лошадь их возвращала на берег. Ну, были такие возможности. Ну и в Таллине тоже хопли такие же были. Ну, вроде как кареты. Но это со сходнями, закрытое такое помещение с оконцами. И оттуда выходили, спускались в воду. Ну, тогда же, знаете, это все было обнаженно, как сейчас в этих бикини считалось плохо. Религия не позволяла. А сейчас иногда смотришь. Ну, в Таллине я тоже, когда приехал, там были эти нудисты. Был кусок пляжа Пирита, за Пирита, где отдыхали и загорали мужчины, женщины, там можно было тоже в советское время, нагишом. Ну вот там кто-то пришел с маленьким ребеночком. Ай, молодцы, надо пользоваться. А это вчера тут нагородили. Это ребятишки возятся тут как муравьи. А вот мои шмотки лежат тут. А вон там далеко, в леске, там Митька, и там все хозяйство пляжное. А здесь вот, видите, какой простор. Вчерашний ролик, я когда на горе там торчал, на куче этой земляной, вон тот район я вам показывал тоже. А сейчас, ну вот видите, буи, вот буй, огораживающий. Но он, правда, огораживающий не глубину, а для серфинга. Но вот эти вот под парусами носятся, чтобы тут не поранили людей. Здесь могут люди купаться, а с той стороны там раздолье для серфингистов. Вот это уже выше, тут метров 20 обрыв. Ну а туда дальше и дальше, там на Ейшу, там уже до 40 доходит. А еще дальше, там начинаются Пальписки. Ну там метров 70, говорят. Ну я там был, но метраж я не мерил, но так говорят. А альпинисты давно замерили это рано еще. Они там желающих спуститься вниз привязывают свое оборудование прямо, знаете, к колесу машины, на которой приехали. Оттуда идет канат. А потом все эти ремешки там и прочее, это уже на самом обрыве. Желающие спуститься. Ну, там какую-то монету платишь.
Не знаю, сколько тариф у них там. Они зарабатывают на этом. И спускается вниз. А поднимается там, где сосенка. Там, где заветное место мое. Да, вот если так прямо, там мыжа, Меремыжа, или как он там. Мыжа — это вообще мыжа, это усадьба. Морская усадьба. Там очень красивые места. Ну вот, если кто-нибудь из гостей приедет, могу прокатить. А самому уже там, знаете, бывал и с друзьями, и с мальчикой. Поэтому, знаете, ехать туда, это значит немножко душу свою травмировать. Надо новые какие-то впечатления. Да. Ну вот этот песочек чудный. Да, потихонечку люди идут. С собачками, с кошками, ну и с ребятишками. Прекрасно. А я плавки и не одевал. Тут же разделся и трусы подвернул. Мой отец любил. У него вообще плавок не было. Обычные трусы так подвернет, что с боков только тоненькая такая шнур получается. И все прикрыто, что надо прикрыть, и все. И никаких проблем. И купался так, а потом просто выжимал и в карман пихал. Да. Отец был, конечно, очень спортивный, очень демократичный, очень контактный. Его все очень любили, уважали. Но не случайно его КГБ без конца травмировал, там в разведку его толкало. Но он же знал языки, он же, европейское воспитание. Это не просто какой-то там, знаете, поехал. Сразу видно, что из России приехал. А балты, они уже тут столетиями с Европой общались. Наконец-то опять 50 лет советской власти, все было искалечено тут. А сейчас все от самого человека зависит. Никакого в партии рулевого нет. Есть там, 5 партий, где-то 2-3, которые более-менее конкурируют. Подходит время выбора, каждая партия свое предлагает, заостряет какие-то моменты, экономические, бытовые, национальные, всякие. И реакции любой партии. Вот мы предлагаем так, мы видим вот это так. Нормально. Идут люди выбирать и знают, что выбирать. Не просто какую-нибудь морду, КГБшника какого-нибудь, который ничего не умеет, кроме как советская власть и диктатура, и дави, возвращай там. А что он там заявил? Катастрофа, геополитическая катастрофа. Но у Гитлера тоже получилась геополитическая катастрофа. Нет, человек должен быть свободный. Иметь свое мнение, свои взгляды. Иметь свободу слова, мнения. Как можно думать однообразно, как КГБ велит? Если что-то в кость, значит, ты уже на заметке, а если уж слишком, то, значит, все, Лубянка тобой займется. Это же дикость. Неужели есть люди, которые возражают, что это не дикость? Это те, которые привыкли к этой дикости и больше ничего. А что, вот свободен, вот захочу, пойду туда, а вот пойду искупаюсь. У меня вот огородик есть, да, вот. Но в Эстонии-то и земля частная, нет государственной земли. Тут какие-то есть государственный лес, допустим,
хозяин не нашелся. А там, где хутора и где все остальное, там давно уже все это частное. Вот мой дом стоит на земле. 3 метра от дома это земля не государственная, это земля, ну, нашего кооператива. Я, ну, плачу налог, ну так, небольшой, но это мой участок земли, мой, делаю, что хочу. Вот там, значит, организуемся, там парк построим для автомашин, и тут государство даже наоборот помогает. Вот если вы решили там что-то изменить, парковку, там ее асфальтировать, или там выложить плиткой, ну, 70% город вкладывает свои деньги. Он заинтересован, чтобы у всех было хорошо и чисто. Но может оштрафовать, если вот вокруг мусорника там какой-то диван старый вытащили, бросили, все, штраф дома будет. Диван надо вывозить. Вот приедет, допустим, уборочная машина, вот загрузить и вывезти. А то, что в подвалах собирается, нет, да наш управляющий заказывает контейнер огромный, приезжает здоровенный грузовик, контейнер расставляет во дворе, ну, на несколько дней. Арендуем, одним словом. И тащат все, что накопилось, а старые телевизоры, старые холодильники, у кого что. Это все они в подвал, а из подвала уже вот в этот ящик. И уже везут туда, куда надо везти. А так, чтобы валялось где-то. Ну вот у нас так организовано. И так муж наш район так весь организован. Обкладывают утеплителями сейчас. Много домов уже обложили. Мы только торцы дома, ну, такими утеплительными, пенопласт, или как он там называется, покрасили. У нас сейчас, значит, проблемка, краска устарела, запачкалась. Ну, этот рисунок на торце. И вот управляющий, значит, наш говорит, что надо менять, подкрасить надо. Уже замечание делает горуправа. Ну, не горуправа, а нашего района. Ну да, надо. Ну надо, значит, надо. Будем обкладывать дом. Ну это дорого. Но я плачу, другой платит, все платят за тепло. Стоит вложить деньги. Ну вот, приезжает бригада, там ставит такие металлические свои там стенки строительные, начинает делать очень красиво. Тут, знаете, есть такие дома, здорово, совсем другой вид. А главное, тепло. Очень сильно тепло сохраняет. Да. Очень маленькая, уютная страна Эстония. Но все как-то, знаете, ну да, очень непросто все время, политически тут все время и так, и это события. Вот там беженцев сейчас вон тысячами бегут из Африки, из Сирии, там прочее. Вот сколько мы сможем принять. Не просто нам навязывают. Вот говорят, вот диктатура. Ничего подобного, никакой диктатуры. Это уже правительство предлагает, это на обсуждение в парламент, а там народ говорит, а мы вот не хотим, мы хотим вот так, и референдумы, и все что угодно, и все. Ну вот 200 человек уже все, вроде принимаем. Но не просто в кучу куда-то их, а по районам. Вот у тебя какая специальность, что ты умеешь? Ну я, допустим, там, ну не знаю, учитель. Ага, ну эстонский язык не знаешь. Ну хорошо, английский сможешь преподавать? Да, смогу. Ну в школу, какой-то там волость небольшая, там школа. И вообще сейчас
идет разговор о том, что надо из Сталина все эти управления, представляете, крохотная Эстония, передавать на места, волости. Они там знают, кто им нужен, сколько им надо, что для этого необходимо. То есть люди, ну, как дома у себя, но в квартире у себя. Вы же думаете тоже, куда поставить стол, куда стулья, куда там еще что. Это же не кто-то там приходит и указывает тебе пальцем, вот так сделай. Нет, это твое дело. Ну вот так же и страна. Это наше дело, а не какой-то там пахан. Ну да, в России не было демократии, она такая огромная, там вроде на месте что-то он там возится, но крупных предприятий своих быть не может, земля тоже, это государственное, все государственное. Значит, если чуть чего тебя портанут под задницу, и закон не закон, и суд не суд, и поэтому инвестиций никаких нет и не будет в России до тех пор, пока демократия не придет. Можно же Россию раздробить на области какие-то там самостоятельно, чтобы свои банки, свои сбережения, свои предприятия. Тогда люди будут не только в Москву рваться, а куда угодно. Вот, как мне в Соединенных Штатах. Там вот, я говорю, ты в каком штате? Я в том. Ну, а у вас там закон, аборты можно сделать? Ага, у нас можно, ладно. А вот у нас нет, у нас такое вот народное население, и мы постановили, аборты нельзя. То есть, ну, не какой-то там пахан наверху скажет, можно, не можно. Ну, это у дикарей так бывает. Ну, пора бы уже и немножко цивилизоваться. Ну, я так думаю. Может, что-то неверно думаю. Там у нас особенный путь. У нас совсем другие люди. Ну, то, что другие, это я тоже знаю. Но не знаю, цивилизация все равно берет верх во всем мире. Вот сейчас вот все эти смуты и прочее, это именно потому, что сейчас диктатуры все эти разваливаются, а демократия очень трудно останавливается. Все в баланс привести, все желания, все мнения в единую кучу собрать. Не просто один какой-то пахан сказал, вот так и все. Проще простого. Вот Сталин сказал, НЭП разогнать, арестовать, все забрать, и будет государственное. И вот и начали вот это все государственное. А все, вот Россия, она и двигалась так, в общем-то. Ну, до Первой мировой войны. В войне там глупости много наделали. Ну, этим воспользовались большевики. Немцы крепко прижали. Ну, Ленин так и сказал, вот так вот оставим, как есть. Ему денег дали. Привезли его в Финляндию на поезде. В закрытом вагоне каком-то там тихоря. Ну и началась вся эта революция. Ну, переворот, это не революция. Революция — это когда люди знают, чего не хотят. А тут все открыто было, люди ничего не знали. Просто войны не хотели, Ленин говорил, все, мир, долой войну, землю крестьянам, заводы рабочим, и ничего другого не получилось. Потом колхозы стали сгонять, и это значит землю крестьянам называется. Нет. Научный коммунизм, по науке будем все делать. А по науке, это, знаете, из дерева голый столб получается. А дерево живет свободно. Где свет, туда и поворачивает ветки свои. А где нет света, там на стволе мох начинает расти. Вот в лесах ориентироваться непросто.
есть очень такие явные признаки ни одной сосны, ни одного дерева, а если так оглядеть все вокруг, то есть какое-то, ну, характерная какая-то особенность. Вот в таком нашем сыром лесу северная сторона всегда более мшистая. Ну, свету мало, тепла мало, сырость. Ну, это просто, ну, следопыты, они умеют, так же, как и следы зверей читать. Ну вот природа. А вот по приказу Путина все равно мог будет расти, и все тут. Нельзя, никаких приказов. Все должно быть естественно. Человек сам должен выбирать, какой он язык будет изучать, какой предмет, музыкантом будет, или же быть физиком, или спортсменом. Это его выбор. Ему можно предложить, а он решает. Он решает. Или родители видят его особенности, начинается в этой области его там шевелить. О, идут, наслаждаются. Молодцы. Да, ну да, сегодня 22, по-моему, августа. А сентябрь, ой, бывает такой, вот такой вот сентябрь, но уже купаться не полезешь, а вот лиственные, клен, да все, березы, свои краски, так красиво становится, особенно когда на автомашине едешь по трассе, в лесу, и вот меняются краски по дороге, а потом выезжаешь к морю. Ой, да, здесь очень мило. Ну вот, она там искупалась. А вон ребенок, или это собака, что-то не пойму. У меня темные очки и плывет. Собака, да. Собачка. Она за шнурок держит, а собачка плывет. Ну-ка, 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 собачка Ли. Да это же девчонка. Во, вышла из воды. Девчонка, это дочь, видимо, ее. Здорово. О, строитель пришел. О, она, вот это по-русски. Вот по-русски. Я снимаю, и поэтому вот сразу за руку схватила. И, ой, боже мой, вот диктаторы. Смешно. Да. Ну вот. На этом я и закончу. Удачи вам.